Снег с улиц в умелых руках превратился в искусство. В Заволжье заводскую территорию не только почистили, но еще и украсили. Убранный с улиц снег стал материалом для десятка снежных фигур, которые построили работники Заволжского моторного завода. Подробности у Александра Алешина. Каких только фигур и скульптур в снежном городке нету. И все они большие, настоящие, масштабные. Вот это, например, юрта. О, здравствуйте, кто там? Это мы. Мне нравится вот эта лавочка. А мне нравится здесь, что можно поиграть. Мне кажется, наш Заволжский Диснейленд зимний, в котором можно полазить, поиграть. Сотрудники завода своими руками, своими силами организовали среди своих конкурс. У нас был ежегодный, традиционный фестиваль снежных фигур. Снега выпало много, и поэтому вот нагребли трактором, и из этой большой кучи, которая, в принципе, наверное, никому не нравилась, сделали такие произведения искусства. Молодцы, все собрались, все вместе сделали. Это очень трудно, это все равно холод, мороз такой. Самое главное, что здесь можно пролезть хорошо, и 3 секунды, и он уже здесь. И я уже здесь. Все, как будто телепортируешься с другого места в другое. Вот это у нас снеговик. Во-первых, он красивый. Во-вторых, вот это вот у них метание снежков. А с другой стороны, с обратной стороны, замечательная горка, на которую можно покататься. Вот. Опять же, вот 3 медведя. Когда команда вылепливала вот эти вот фигуры, я еще подошла к ним, спросила, а это что они говорят? Это для того, чтобы ребятки засунули мордочки и сфотографировались. И крепость здесь хорошая, и где полазить можно, попрыгать, побегать. Завтра принесу шахматы, и здесь мы будем в шахматы играть. Как в снежной сказке какой-то, как у Деда Мороза. Новый год не было, а сейчас прям классно, зима. Понравилась, конечно, в первую очередь фантазия. То, что, ну, что только не представлено. Просто вообще прям слов нету, молодцы. Какие сказочные, или как будто из мультика, или красочные, аккуратные. Мне больше нравится этот, ежик. Я хочу на вечность тут остаться, чтобы они на вечность тут были. Так зима-то скоро закончится. Ну, я понимаю. Жалко, очень жалко.